Вот сердце нашего дома – это каминный зал, совмещенный с кухней. То есть здесь справа у нас будет кухня, вот выведенная под кухню, соответственно, вода там и слив. Вот. И, соответственно, сам камин. Камин у нас в ширину 2,10, в высоту 4,5 метра. Вот, выполнен полностью из камня, это стиль называется бреча. Здесь нет вообще повторяющихся камней. Единственное, что вот эти вот два камушка они были, это был один камень, все остальное это полностью разные камни, то есть он выложен такой красивой мозаикой. Портал камина, это вот эта часть, она выполнена из гранита, вот это все гранит. Крышка портала и основание портала, это был один большой камень, который весил 500 килограмм, его раскололи на два. Нижнее основание портала весит 250 килограмм, крышка весит 250 килограмм. И колонны портала тоже был один камень, его раскололи на два, то есть сделали две колонны, это гранит. Здорово. Такого вообще нет нигде. Такого камина нет, это исключительная работа, это эксклюзив. Вот. Несущая балка выполнена из секвой. Вот она. Секвой это краснокнижное дерево, за незаконную вырубку которого можно попасть в тюрьму. Соответственно, у нас есть все документы, порубочный лист, мы через Москву выписывали это дерево. Кстати говоря, со сквера фестивальное это дерево там произрастало, оно было высохшее, вот мы его выписали. 9,5 метра оно в длину, тонну 800 весит. На стропах японским краном мы его сажали на две колонны на шпильке. Ого. Хилтевские. Вот, почти 2 тонны она весит, это балка несущая. Окна у нас выполнены, это Алютех немецкий профиль, двухкамерный стеклопакет. Вот, подоконник сделан из платана, вот этот. У нас в городе есть платановая аллея, центральная улица. Вот как раз таки из этого дерева выполнен подоконник. Мощно. Вот. Мурлаты выполнены из кедра, стропильный ряд из лиственницы, если мы про крышу говорим. Вот. Также колонны тоже из кедра выполнены. Здорово. Здесь у нас выход на балкон. Это не обработанное, да, дерево? Это все обработано, конечно, полностью. Это покрыто немецким специальным покрытием, маслом. Вот, выход на балкон. Балкон у нас по периметру всего каминного зала проходит. 1,30 м он в ширину. Вот из балкона у нас открывается как вид на море, на парк Дендрарий, на Фабрициуса, даже на микрорайон, вот на гору Бытха. Также у нас слева Ахун, гора как на ладони, вон с крепостью Ахун, и Кавказский хребет. Ой, Кавказский хребет вообще очень красиво, да. То есть у нас, по сути, во все стороны вид, и вид на горы мы имеем, и вид на море мы имеем. Да, и самое главное, ничего не будут строить. Да, ничего не построится. А здесь вот одинаковые, да? Расскажите, что это? Да, это полностью тоже одинаковые были, так скажем, массив дерева, вот, который был здесь установлен в такую, как, так скажем, с такой узорностью. Вот, то есть вообще полностью. И заметьте, вот здесь вот узор одинаковый, Одинаково, да? И здесь тоже и одинаково. вот здесь. Да. То есть это как бы две детальки, их можно совместить, и они полностью друг к другу подойдут. Здорово. Пол балкона из лиственницы выполнен, и вообще весь балкон выполнен из лиственницы. Это самое благостойкое дерево, то есть его разве что заново краской можно будет покрыть и все. Друзья, это надо смотреть все вживую. Это невероятный просто восторг. Пойдемте дальше. Да, пойдем. Нет, это просто любовь. Такой камин. Мне кажется, это будет излюбленное место всех будущих собственников, да, этого дома, потому что отсюда, скорее всего, никого не выгонишь, если только спать. Конечно, да. То есть, конечно же, это будет зал, где будет собираться вся семья, что-то обсуждать, смотреть какие-то фильмы, сериалы и так далее. То есть здесь, как бы, по сути, это место встречи, так скажем. В принципе, все здесь будут собираться, потому что это самое комфортное пространство для проведения времени. Так как здесь у нас идет второй свет, потолок 4,5 метра в высоту, полностью аквариумное остекление 360, то есть здесь, в принципе, будет комфортно находиться очень долгое время всем, и самое, так скажем, место притяжения вообще всего дома. Угу. Здесь очень тепло.
Да, да, тепло. Солнце прогревает, потому что это солнечная сторона. Сейчас пойдем на второй этаж и снимем уже спальную комнату. Мгм.